прошлое. Это прекрасно, моя Мари. Только с собой его, милая, не бери. Лучше оставь его в бабушкином сундуке или у мамы в шкатулке. Но в рюкзаке, что ты несешь за плечами, его не храни. Слишком тяжелый камень, моя Мари. Прошлое — это как детство, скажи прощай. Изредка воскресеньями навещай, но никогда в глаза ему не гляди. Прошлое — это зараза, моя Мари. Белый осколок чашки, причуда, пыль и на земле лежащий сухой ковыль. Это товар без возврата, пропитый чек, смуглый мальчишка с родинкой на плече, что целовал тебя под саваном темноты. Первый бокал мартини, табачный дым, все, что когда-то выгорело костром. Истина, безмятежность, невинность, дом. Ты не святая. Зачем тебе этот крест? Сотни отпущенных рук, опустевших мест. Все, что не прижилось и не проросло, даже вот это ангельское крыло. Выбрось его с рождественской мишурой. Смело шагай под звездами, громко пой. Прошлое — это так больно, моя Мари. Все, что нельзя исправить и изменить. Каждое грубое слово, кривой совет, тот утонувший в море цветной браслет, слезы на выпускном, последние вальсы. Что-то хорошее тоже, но в том и фарс. Это есть якорь, что тянет тебя ко дну, в прошлый четверг, растаявшую весну. Если не сможешь и не шагнешь вперед, то, что давно истлело, тебя сожрет. Брось его в пламя, гляди, как оно горит. Полку освободи для другой любви. Прошлое — это прекрасно, моя Мария. Только с собой ни за что его не бери.